Красивый белый камин. Камин 3D. Состояние идеальное, новый. Зеркальный. Чисто белый, белоснежный, с пультом управления. Но тут только включение, выключение и подача тепла регулируется. После включения камина надо подождать секунд 30, чтобы он прогрелся, и тогда начнет паровать. Еще управление на самом камине. Вот эта решеточка, она на магнитиках снимается. И тогда тут уже можно отрегулировать само пламя. Также можно вручную включить обогрев и выключить. На столешнице нет ни царапин, ничего. Новый.